Odnosi dveju zemalja, situacija u regionu i prestojeća Vučićeva poseta Moskvi bile su najvažnije teme razgovora. Srbija je vojno neutralna i čuvaće taj status, podsjetio je Vučić i dodao da naša zemlja istovremeno ostaje na evropskom putu, ali i da neće uvoditi sankcije Rusiji. Zahvalni smo Ruskoj federaciji što je nebrojeno puta podržala interese Srbije u Ujedinjenim nacijama, UNESCO i drugim međunarodnim organizacijama i forumima. Rekao je Vučić i poručio da je ta zemlja bila i ostaće jedan od naših najvažnijih strateških, ekonomskih i spoljno-trgovinskih partnera. Zahvaljujem vam za vaš vizit zjez Beogradu i kako je skazao vam na zjez što budete čustvovati kak doma. Ješo raz, большое спасибо i ja vam očin blagodaren za krasive slova katore vi preznesli v srpskom parlamentu, za vašu podzjeršku teritorijalne celosnosti, nezavisimosti i suverenitetu Republike Srbije. Tože, hcel bi počerknut što Srbije i Rasije družarske strane i eto neizmenica, nesmatrija na to, akazivajut li na nas davljenija ili njet. Srbija, kako i znajete, сегодня сохраняет военно-нейтральный статус, и несколько дней назад я это сказал в Брюсселе в НАТО, и Сербия останется военно-нейтральным государством. Хотел бы еще раз подчеркнуть и тоже сказать, что мы очень благодарны вам, России, очень благодарны Владимиру Владимировичу Путину, президенту Российской Федерации, за поставку МИГов, которые мы получили от России. И хотел бы добавить, что Сербия, благодаря этому, является более безопасным и защищенным государством. Еще раз большое спасибо за вас, за ваш очень хороший визит здесь, в Белграде и в Сербию. И я абсолютно уверен, что нам у нас всегда будет возможность увеличить уровень нашего сотрудничества, увеличить наше сотрудничество до самого высокого уровня. Еще раз большое спасибо и добро пожаловать. Поверение взаимно узвратила и председница Совета Русской Федерации Валентина Матвиенко и истакла да njena земля veoma ceni независную политику и спремност Србије за сарадњу са Русијом без ikakvih условљавања. Прежде всего, я хочу выполнить поручение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, который просил передать вам его искренний привет, самое доброе пожелание, а также сказал, что он с нетерпением ждет вашего визита в декабре этого года в согласованные, взаимно удобные для вас сроки, и мы с большим ожиданием рассчитываем, исходим из того, что этот визит даст новый импульс в развитии российско-сербских отношений. Велику пажњу састанку председника Србије и председнице Савета Руске Федерације Валентине Матвиенко посветили су и руски медији. Агенција ТАСС пренела је да је председник Вучић потврдио да ће средином децембра посети Русију, а да су најважније поруке са Београдског састанка да Србија неће уводити санкције Русији, чврсто определење наше земље за војну неутралност и захвалност за испоруку МИГОВА 29.